И потом, через некоторое время собрались обратно и к ним в комнату зашли. У них снайпер был включен. И мы с Олегом зашли, короче, в лобо. И там 6-0, что ли, 6-1, что ли, вообще на изи, короче, Олег их вообще разнес. И они после первого же проигрыша снайпера оффнули, написали, типа, у нас нету снайпа, сори, типа, я не включу снайпера. Бля, это так подло было. После этого Они, кстати, никто не снимает видео. Я сейчас буду снимать. Я тоже снимаю. Потом дефолдите. Ну я потом. Отключился. Бля, на видео. У говорю, меня короче, есть на видео, да. у меня видео есть, короче, из-за Гасана я не могу выложить. Он орёт, да? Да он там матерится жестко. Бля, у нас координатор Я координатор. Давай, говори. На респе и баш. Снайпер меня бесит. Да, он раз через раз играет. Да он всегда на меня. У него 144. Пока. Балкон есть. Пойдем балкон. Пока забрал. 70. Вот у него Прыгни, нереально. Поле, Поле дайте. Антон, стресс него. Поле дайте. Залез, слышь. Штурмовик тут. Штурмовик. В окне? Еще. Игрок с бомбой убит. Хорош. Помогите им. Помогите. Врача. Тут мед. Мед арет. Хорош. А босс... Мне не весело, Роман. Он сидит на респе. Он может АФК посмотреть, чекать. Может обходит, не знаю. Чекните АФК, чтобы... Ну в обход. Мы выиграли раунд. Нифига себе. Только вышел сразу. 80. У меня при записи вот первый Установите выстрел бомбу лагает, возле я одного забыл. из объектов. Пистолет. Это отговорки. Раунд начался. Идем так, сейчас Порежь, попробуем. Сразу зайти. Плейн возьми. Хаду. Ой, я залагал, прикинь, откинул. Да, меня тоже. Бомба взята. Смотрите, они с окна сейчас встречают будут, наверное. Идем сейчас попробуем сразу зайти. Один раз попробуем, если не получится, дальше не будем заходить. Идем. Минус за вами. Подкатим не спрыгивайте, там мина. Взорвите ее. Все, заходите. Взорвите ее. В этом медик был. Сетка, За медик. сеткой, да, сетка. За сеткой. Ну я же сказал. Блин. Весело, Роман. С окна спрыгнул, Париж. Бомба взята. Бля, лестница снайпер. Окно, Париж. медик. Спрыгнул окно, Париж. Мешки побил. Убил. Помогите. Окно снап. Да еще коцаны. На этом. Рынок. Подкат, мусор. Окно снайпер. Хороший Антон, Окно. рынок один медик. Окно. Окно снайпер был. Тихо. С рынка я инфу даю с лестницы. Нету пока. Где снайпер? В окне был. Идет, ресет лестницу, посмотри лестницу, ну. Вот Инжа хотел резнуть. Спрыгнул снайпер. Тихо, справа. Бьет еще медик. Наш отряд уничтожен. Миссия Все, провалена. больше не заходим, ну. Минус 3 отдал, я не знаю. Взорвите один из объектов противника. От холда играем. Раунд начался. Бомба взята. Дайте сразу палец. Я дам. У них заходит, по-моему, снайпер заходит. Снайпер. Киньте на 0. 0. Сейчас. Под окном слышу, лезет меч. Помоги Прокидывай Кронус еще. там. Меня взрывают. Залез медик, 2 медика. Взрывайте, Раша, хорош. медик. Хорош, Раша. Помогайте. Прыгнул, нет. Резать можно. Что это было? Помолчи. Арка медик и штурмовик. Помогите ему. Игрок с бомбой убит. Арт. Бомба Он где? взята. Не. Окне медик. Слева есть, я слышу. Это наш. Или окно? Хаду есть. Окно нету. На фантом. Мусор тогда он. Да подожди. На мусоре похож. Да, блять. На мусоре. У него нереально. Квадрат. Раунд Добил? А как ты взорвался? Блять, у меня просто так 400 поддержки. Сколько вот сейчас дали? Взорвите один из объектов противника. Заметь. Двойку? Раунд Не знаю, один начался. получается вроде. Там еще раз Бомба один. взята. Бля, ты же знаешь, какой я координатор. Рашим. Куда, капитан? Ну на один. Ой. Стой, 2 показал. Чего? Это, вы чё, ребят? Что это за хуйня? Лестница. Лестница. Уйди сразу за рот. Да, блять.
Рисай фастом. Прикройте нахуй. Тут. Да вы Отогнай, затрахали, да? да прикройте, сука. Плент, зайдите. Смешно, пиздец. Почему? Плент, зайдите на один. Полный Они все призыв. на рынке. Заходите, я Они убил. все на Нахуй вы идете? Они на рынке. Да не Убил резай двоих меня. медиков, помогите. На пленту двоих медиков я снял. Они с рынка Лезь. заходят. Давайте, давайте. Ну, ресните меня на пленту. Рынок рисается за коробками. Ну, Что рашьте они тогда, медик? рашьте. А медик Синька, меня ресайте, что? Брахман. Подкаст чист? Да-да-да, Они на ресни меня. рынке. Синька и Инш, Антарес, Давай, слева давай. прям Инш. Слева заходят. А эти синьки Синька, штурмовик. Синька. Синьки было. Сзади, Тихо, тихо, сзади. тихо. Синьки, ясно. Оставьте, рынок оставьте, сейчас зайдет. надо. Полный Дайте крест. инфу. Там 50-70. Все бойцы противника Где он убиты. был вообще? Мы победили. На рынке в здании. Попробуем двойку зарашить или нет, говорите сразу. Установить бомбу Да. возле Нет, одного нет. из Ну, нас. нет, Нет, давайте. нет, один. Так же, так же. Раунд начался. Бомба взята. Да, выиграть надо их. Балкон задел. Балкон есть. Палец, дай Париж, дай Париж. Щас, Оно даем. лезет окно. Упал. 2 креста. Они на рынке. Много на рынке. Тихо. В окне есть? Нету пока. Под окном. Только под окном. 2 меда. Рахмана я взорву, ты... Подожди. Не, Один не мед взорвал. арки. Слева прям сзади столба, а второй под окном. Америка, отойди. Ты шо? Хорош, иди. Ой, О, блин, с Ну лестницы. все, главное, Штурм. подлил. Да. Сейчас. тихо, кройте, они сейчас зайдут стопудово. Тариса, осторожно. Тебе дым кинуть на 0? Ой, там 2 или 3 штурма на лестнице. Хорош, Америка. Снайпер, опасно. Они на рынке там один. Кстати, план кажется пустой, Париж. Я что-то никого там не видел вообще. Только на Пробуй лестнице. зайти или? На рынке забрал. Помогите Че, мы мне. пробуем план зайти, пацаны? Хорош, капитан. Давай. Помогите. Давайте зайдем на план. Мы на Да пленту, ты чё, пацаны, ебанутый, что ли? 3 дым. Реши. Мы на пленту. Ресните на силу. Под мусор ставлю. Окно фуловое. Без брони он. Ой, Блядь, не лезьте, мы на пленту, пацаны, слышите? Окно. Медик убей. И он слева, Рахман. Убил. Все, Зига, медик. Это. Ой, откуда ты с плента, походу? Или со старой меня стреляли? Антарес у тебя? А, на пленту он был. Лох. Блять, у меня двое, оба здесь. Рельс, Синька и новый обход. О, Новый обход. Новый, Париж. Забери. Дайте по... Мы выиграли раунд. Минус. Слушайте, сейчас они зарашат двойку, я думаю. Два штурма идите на план двойки, остальные от рынка сыграем, если что, зарашим там. Раунд Ну, начался. прикинь, зарашим, когда я скажу. 2 штурма любые сами решайте, на двойку идите. Пользователь отключился. На плент. Все пошли. Один блядь. походу. Один Один, я- от рынка сыграем, идемте сюда, пацаны. Дайте, ладно, не пойду взяли. Там, Окно штор. да, слева. Давайте взорвите его, прокидывайте. Стойте, если не взорвете, не рашите. на план Полный крест. заходит. На план заходит. Ай, плейн заходит, говорят. На парапете, на Рашим. парапете снайп. Парапет снайпер. В окно не видите. Красава. Рашить глупо. У нас в клане. Давайте оттуда сыграем сейчас. Хорош, они... Хорош, Кронус, уйди. Они с окна сейчас. Ой, окно. Еще Окно. Рынок Окно снайпер. справа миллион человек. Синька идет. Вулкан, тебе есть снайпер. Окно. Спрыгнул. Нет, окно там. Хорош, тихо. Рынок. В окне двое. А этот Окно инженер, справа, Антарес, окно справа. инженер окне. Ресает. Ресается. Хорош. У меня полный крест. Тихо, инфу. Я не вижу. Окно. Его резнут. Иди на сетку лучше. Зайди снова обходу, Масет. снова обходу. На сетку. Слышу кого-то, лестница. Тихо. Снова обхода, окно можешь забрать. Вулкан, помоги. Да. пошли. У меня полный крест, что давай мясо, У меня тут тоже. пошли вулкан за мной. Идет. Да, у меня тоже. Давай, Хорош, тихо. курс. Их трое. А, они поставят сейчас. Слева. Подожми. На двойку. Бомба Ай, установлена. трусы. Иди на двойку. Сори, О, пацаны, сори, не пацаны. лезем сейчас, хорошо? От плента сыграем.
Справа, слева, смотри. Щас. Наша Там сестра. слева проверь, мина. Слева Мина, мина мина. круглая. Мы проиграли раунд. Блять, пидорас. Враг уничтожил нашу команду. От пункта сыграем сейчас. Иди двойку так, что два штурма посмотрите, не дайте им зарашить. Раунд начался. Пользователь отключился. Рахман, ты где стоишь? Рахман. Рахман. Ого, 2 креста дал полных на пропедах. Побежали Давай на... прокинь, помощь. Раш, Они заходят. Уже зашли с подката. Дай брони. Рахман, играй, да побраться. Блять, все на респе у нас, все на респе. У нас на Капитан, респе. Ай. Раз, два, 3 человека у нас, 4 на листе. Старый обход есть. Бомба установлена. Двойку поставили, они двойку зарашили. Плент, этот, на пленту единицы, этот, снайпер. Плент, А, плент плент, вообще единиц. На один какой там Да-да-да-да. была, блин. Париж на респе много у нас. Много там, не иди. сразу справа. Рахман тут? Наш Рахман вылетел, походу. Дай бронь. Хада, дай бронь. Да, долбоёбс. Где? Да на Засветка. мешках. Мешки. Рейс не пойди в окно. Уже все поздно. Мешки ресы. Бля. Ама. Стоять, бля. На мешках. Рахман! Враги взорвали бомбу. Ты тут, Рахман? Раунд проигран. Да, тут Хорош. отец. Защитите стратегические объекты. Давайте плент, я же сказал, два штурма на Раунд двойку, начался. остальные пленты нички. Чего на рынок пошли все сразу? Займите пленты. Они знают, что мы от рынка играем, постоянно заходят. Играйте Два. на пункта. Двойка? Два, Хорошо, не два. пускайте, не пускайте. Ну чё, ты голову дал? Давай, помогаем. Хорош, помогайте. Пикселя забрал. Хорош, девятку смотри. Все, Я на пункт попробую. вставайте. Девятку? Да, Дел полный Один, пусть дал, одна. на Дел. забрал. На Дел такой смачный. Не идите, не идите. Не лезь, не лезь, не лезь. Не лезь туда, Америка. Девятки подсадились. Америка, уйди, пожалуйста. Подсадились на 9. Окей. Кронус, иди Я на пункт, 9 иди на смотрю, пункт. короче, 9. Пиксель. Флаг. Перетяг смотреть. Антарес, На чё- перетяг. Тупик вышел. Слышь, Брони дайте на помпу. тупик вышел. Нету тупика. Нету тупик. Тупик слышу. Хороший. Снайпер забрал. Тихо, 40 секунд. Сука, пидор. Сам. Медик. Под синкой. Ай, С тупиками как? Да он коцанный, я не попал, честно. Убей коцанный, 70 хороший. я тоже не попал. Если Кронус Синку идите, оставьте плент, идите, отрисайте. Ресайте. Да плент Плент ресайте. получи. Ну, отрисайте нас, пожалуйста. Да, девятки реснули. Давай. Медик, мелко. Рез Париж. Хорош. Честное слово, я по 50. нему нормально попал, по нему урона нету просто. Я не попал. Получит. 70. Мой остался. 30. Вражеский отряд Блин, разбит. из-за ебаного минуса. Защитите Не бомби. стратегические Тихо, они могут сейчас плент объекты. зарашить так. Идите два штурма Раунд так. Один. начался. Ебаный тонат 6 раз убил без в раунде. Или 5. Единицу займите плент. Есть рынок. Тихо, пусть будет. Нету два. Прям закрытую. Я прокину. Рахман, проснись, сука. Тебя с окна убьют, Кронус. Давай я ты Пожалуйста, бля. Да, они прокинули. Ух ты. Да. А Я нет, забрал. Ходят, нет? Не знаю, Я не я вижу. забрал. Кстати, ничего не. Снайпер на нуле. 0 снимите, 0 снимите. Снял. забрал, реснул. Да. Идем. Подожди. Еще Капитан, уйди, я Тихо, смотрю. не лезьте, не лезьте. Хоть у них минусовую, не лезьте. черт. 0 есть, прокиньте. Отмес брал. Рынок. Рынок. Чё вы? Я его не увидел. Дайте, Да, спрыгнул. Париж, пробуй резать. Тихо, медик,
планту Медик резать. идет, Париж, медик идет. Париж. И заходит. Подкатись. Все, ресай меня. Ресай. Идет, Инж идет. Инж. На планту. У меня игра зависит. Он где? На Блядь, планку. не могу переключить. Прикиньте, у меня игра зависит. Тихо, ну вулкан, не вылетай, пожалуйста, сейчас. То, что ты в Подожди. минусе, блядь, ничего Отвечаю я не не за... Нет, все, да нормально. У меня просто Раунд повисли. начался. Ой, играйте. 9-12 нормально. Надо чё-то выиграть. Стойте на планту единички так же, закрытую. Есть и рынок могут рашить, я не знаю. Да я Давай, опять фул прокинул. Тихо, осторожно играйте в закрытую. Окно. Окно. Ресайте Окно сразу. забрал. Сильно поехал. Окно еще резать меня. Парки просто. Давайте, парки. Париж. Подкатись, подкатись. Будет Не немного. даю, блядь. Арка. Забрал. Окно, Идем окно, плент двое. отдадим, идем плент отдадим на рынок, оттягивать. Ресим сейчас наш. Вас можно ресить? Меня тоже. Окно Да, парки. да, можно. Окно забрал. Арка. Ноль забрал. Дикий рисует. Окно, забери. Арка Право. есть медик, арка Право. медик. Убил. Хорош. Арка медик. Арка медик с пистолетом парит. Кройте его. Париж, ресай, Роман, ресай. Ну, блядь. 0 резать. Подкат, 0 подкат. резать. Убейте вы его, штурмуйте, трудно убить что ли его. Да они все отрезали. Где он? В окне, много, хотите справа. Его ресать Ресай. надо, кройте. В окне. Бля, на белье. Рахман, сори. Да, На да, беле медик. Арка, Арка, Париж. Подкат снайпер, Вот в рынок медик. Подкат умер. Хорош. Команда Тигры, врага пацаны, тигры. уничтожена. Париж, Просто я злой на Клянусь, Рахман, красавчик. Все больше десятки, можно сказать, Париж, настреляли. что это такое? Я злой на них. Сейчас реванш не дадим им, блядь, конченый клон. Автошот, ебать. Плюс Рахман. 3 на 9 играл, бля, 11 на